Привет. Мои родители, они добрые, смелые, и они для нашей семьи герои. Меня любят, ценят и дорожат мной. Заботятся. Они честны, даже если ругаются, то значит, что мы что-то не так делаем. Мама очень вкусно готовит. И еще самая любимая и красивая. Она вот мама с большой буквы, вот мама. Отец, он у нас такой строгий. Понимающий, чуткий. Ну, вообще все умеет. Я его как бы называл мастером на все руки. Родители – это мое счастливое детство. Мне стыдно за то, что я в детстве не говорила им, что я их люблю. Проделки там всякие делаю. Играли с братом, подожгли ковер дома. Есть одна двойка, но родители они не знают. Были поступки, когда я врал. Хулиганил. Не понимала. Мама плакала из-за меня. Я еще надеюсь, что я еще скажу все то, что не успел сказать. Любая вещь, сделанная во благо тебя со стороны родителей, это всегда спасибо. Спасибо. За что они такие добрые? За то, что мне дало отчество. За братьев. Мама нас подняла. Я очень благодарен за это. Были всегда рядом в тяжелую минуту. За то, что доверяли мне и моему выбору. Что не научили любить людей. Благодаря им я стал человеком. За то, что они самые лучшие родители на свете. С родителями у меня вот эта вот любовь, она не взрослеет. Я вас люблю. Сильно люблю.